Левое заднее колесо. Скрипели колодки. Ну как они скрипели? Не при торможении, а после длительной стоянки, когда выезжаешь. Первые метров 50 едешь, скрипит ужасно. На тормоза несколько раз надавишь. Скрип проходил. Что только не делал. То, что он смазал на 10 раз. Суппорт перебрал, диск не менял. Думал, диск поменять, но диск еще нормальный. И вот в полгода они у меня скрипели. И тут к скрипу колодок добавилась скрип резинки сайлентблока. Ну, записался на СТО, поехал. С левой стороны, кстати, втулку провернула, с правой нормально было. Еще заменили сайлентблоки. И все. Скрип прошел. Хоть бы раз пискнуло ради приличия. Не вижу взаимосвязи. Ну, как-то так.